Я с вызовом ношу его кольцо. Да, вечности жена, не на бумаге. Его чрезмерно узкое лицо подобно шпаге. Безмолвен рот его углами вниз, мучительно великолепны брови, в его лице трагически слились две древних крови. Он тонок первой тонкостью ветвей, его глаза прекрасно бесполезны под крыльями распахнутых бровей. Две бездны. В его лице я рыцарству верна, всем вам, кто жил и умирал без страху. Такие в роковые времена слагают станции и идут на плаху.